Приветствую вас на канале. Сегодня меняем жидкость гидроусилителя руля. Связано это с тем, что утром на холодную, уже у нас похолодало, после запуска движка очень хорошо слышно насос. Насос гудит, а когда начинаешь выезжать со двора, крутишь руль влево-вправо, то вообще капец. Гудит очень страшно и очень сильно. Для начала было решено заменить масло. Во-первых, масло никто давно не менял. Во-вторых, масло было какое-то мутное и имело темно-красный цвет. Первое, что мы сделаем, это вывесим переднюю часть автомобиля. Откусываем стяжки, чтобы освободить трубку обратки, так как данную трубку нам нужно будет отсоединить от бачка. Открываем бачок и с помощью трубочки и шприца откачиваем всю жидкость. Снимаем пружинный хомут, снимаем трубку обратки и вставляем ее в бутылку. Желательно в прозрачную, для того, чтобы контролировать количество жидкости, которое у нас выйдет с системы. Далее нам нужно заглушить обратку, но в моем случае там стоит обратный клапан, поэтому я могу приступать к прокачке. Если у вас нету обратного клапана, то нужно чем-то заглушить, например колышком или какой-то трубкой. Менять жидкость я буду методом замещения, а именно, прямо сейчас в бачок я заливаю свежую жидкость и начинаю вращать рулем влево-вправо. Новая жидкость будет продавливать старую, и старая жидкость через обратку у нас будет уходить в нашу 1,5-литровую бутылку. При такой вот прокачке нужно обязательно следить за уровнем жидкости в бачке, чтобы у нас в систему не попал воздух. Немножко прокачали, покрутили руль влево-вправо, добавили жидкости. Покрутили руль, добавили жидкости. Это первый момент. И второй момент, у нас уйдет больше жидкости. Я купил 2 литра и потратил 1,5 литра. По мануалу в данной системе 1 литр 100 грамм жидкости. Поэтому не просто так я взял 1,5-литровую бутылку. После прокачки у меня 1,5-литровая бутылка была полная. Это означает, что в теории там литр 100 грамм старой жидкости и еще 400 грамм свежей, которая прошла по системе. После прокачки убираем нашу бутылку и ставим на место обратку, фиксируем хомутом. Если же у вас, например, не было обратного клапана и вы обратку чем-то заглушили, то я вам рекомендую взять шприц, откачать свежую жидкость, поставить на место обратку, зафиксировать хомутом и залить ее обратно. Это дабы не пачкать подкапотное пространство. И напоследок я запускаю двигатель. И соответственно еще делаю несколько оборотов влево-вправо. По теории после такой вот прокачки там воздуха быть не должно. Ему просто неоткуда взяться. Я записываю на 3-й день озвучку. Покатался я уже несколько дней. Ребята, руль вращается очень легко. Жидкость в бачке прозрачная, красивенькая. И скажу сразу, насос Гура не рычит. То есть все дело было в плохом масле. Спасибо, что смотрели. Мира, добра, удачи. Подписываемся на канал. Ставим лайки, дизлайки. Всем пока.